Вадим, мы приехали, установили вам каминную дверцу. Теперь камин для вас стал безопасным, регулируемым. Вот, никаких запахов из него, в общем-то, сквозняков, туда не запрыгнет кошка и так далее. Что вы скажете? Это полезная вещь, как вы считаете? Да, я считаю, это очень полезно. Если раньше, допустим, без дверки, когда я растапливал, труба была сырая, то есть у меня дым шел в комнату, то есть комната, обои набирались дымом, запаха. Запах, То есть, как говорится, шторы, все это было плохо. То есть это получилась необходимая вещь. То есть я пришел к этому, как бы необходимо и красиво. То есть получился эстетический вариант. То есть как бы получился камин, да, завершенный. То есть, Завершенный. да, завершенный полностью, да. И у нее сейчас получился хороший вид. И, как говорится, два в одном. Полезно и Нашей работой вы остались довольны? да, очень остался. То есть специалисты хорошие, профессионалы, то есть рассказали очень умно, внятно и установили без проблем. Даже не накрышили, не намусорили, как бывает остальные. Спасибо вам за заказ. Пользуйтесь, на здоровье, обращайтесь. Всегда Вам рады также помочь. удачи. Спасибо.